Зажигаем костерок с одной спички. Сначала собираем тоненькие веточки. Не полениться надо. Сейчас сухая ветреная погода. Ветерок там хороший гуляет. Я спрятался за елочки. Елочки отбивает ветер. Ветерок дует, слышно ветерок. По микрофону не попадает у меня за воротником. Почти. Вот он здесь. Вот. Спрятал микрофон. Там живет микрофон. Чем тоньше вы насобираете веточек, тем лучше зажжется огонек. У вас должен быть запас еще толстых веточек, средних веточек таких где-то, которые надо подложить. Можно траву подложить сухую, можно вне всякое. Ситка. Короче, трава. Одна спичка. Одна. Ветра здесь нужно быть. Готовьтесь, когда оно летит. Спрячьте. Все, накройте. Можно даже накрыть, в принципе. Курточкой так спрятаться. Или чем-нибудь там. Дождевиком. Короче, от ветра надо защититься в первую очередь. И потом одна спичка. Вы ее тоже прячете. Вот она разгорелась, что ветер не попадал. Она начала гореть. И поджигаете тоненькие веточки. Желательно, чтобы загорелись деревянные веточки. Если деревянные веточки у вас загорелись, дальше подкладывайте больше, чуть-чуть, и он у вас нагорел. Ну, конечно, сначала маленькие надо закладывать, это я уже толстенные, так, потому что знаю, что он уже горит. Огонек. Дальше ветки загорелись. Главное не разрушать, у меня тут роза с колючками. Это, конечно, неправильный костер, но для загорания пойдет. Вот какой ветрище, видите? Тянет ветер кострище. Конечно, при ветре костер разжигать нельзя. И тут у меня травы рядом нет. Бестравная все. Вот она какая местность. Трава далеко. Елочки там с той стороны. И ветер гуляет с той стороны. Видите, как нагибает. И вот ветер не слабый. Теперь, если есть дрова, можете подкладывать дровишки. И будет костришка. Ну, конечно, ветер нежелательно разжигать костер. Лучше спрятаться куда-нибудь во вражек, там, где ветер не дует, чтобы он его не разнес, особенно если рядом трава сухая, листья сухие, то может понести и сгорит у вас нафиг пол поля, пол леса и еще что-нибудь. Где-нибудь в укрытом месте разжигать. Или вообще не разжигать лучше. Переждать ветрище, а потом уже готовить огонек. Всем привет!